Нашей планете более 4,5 миллиардов лет. За этот огромный промежуток времени континенты смещались, появлялись и исчезали формы жизни, расцветали и исчезали великие цивилизации. Тем не менее, кое-что осталось – руины монументальных сооружений, которые когда-то стояли во всем своем великолепии. Сегодня мы заглянем за завесу времени, чтобы увидеть древние памятники такими, какими они были в расцвете, а не в виде разрушенных остатков, которые мы обычно наблюдаем. Это видео – попытка воссоздать древний облик памятников не с помощью фантазии, а опираясь на археологию, историю и науку. Мы отправимся из одного уголка Земли в другой, и каждый памятник расскажет не о разрушении, а о своей изначальной красоте – в камне, металле и красках. Помните, то, что сегодня выглядит как разбитые руины, когда-то было чудом. Наш первый объект – памятник, о котором слышали все, но никто не видел его собственными глазами. Если бы вы спросили кого-нибудь, кто знаком с древними чудесами, назовите одно из 7 чудес света, многие бы сразу ответили – Колосс Родосский. Огромная бронзовая статуя бога солнца Гелиоса, высотой примерно 33 метра, стояла в гавани Родоса как символ победы и могущества. Но с этого момента начинается путаница. Статуя простояла всего 54 года, была разрушена землетрясением и почти не оставила следов. Древние авторы описывали падение Колосса, его обрушение в области колена и столетия, когда обломки лежали там, где упали, став туристической диковинкой. В VII веке, как утверждается, мусульманские завоеватели переплавили бронзу и увезли ее партиями на верблюдах. Однако ни фундамента, ни фрагментов бронзы обнаружено не было. У нас нет уверенности ни в чертах лица, ни в складках одежды, ни в точной позе. Колосс остается символом, величественным в воображении, почти исчезнувшим в реальности. Высоко в Андах, почти на 2,5 километрах над уровнем моря, находится Мачу-Пикчу, город инков. Но сейчас туристы видят его как заросшие руины. В период расцвета Мачу-Пикчу был живым городом с жилыми кварталами, храмами, террасированными полями, акведуками и крышами из соломы или дерева. Инки вырезали камни с поразительной точностью и собирали их без раствора. Стены стояли ровно и прочно. Некоторые поверхности были покрыты штукатуркой или известковой побелкой. Внутри зданий были ниши, алтари, лестницы, коридоры. Водные каналы и дренажные системы доставляли свежую воду в поселение, даже несмотря на его возвышенное расположение. Когда город был покинут, возможно, из-за эпидемий, социальных потрясений или завоевания, природа начала возвращать себе это место. Корни деревьев проникали в стены, растения ослабляли конструкции. К началу 20 века многое было скрыто под густой растительностью. Хайрам Бингем и его команда провели месяцы, расчищая террасы, лестницы, стены и храмы. Сравнивая раскопанные участки, восстановленные строения и ранние фотографии, ученые воссоздают, как выглядел город во времена инков. Залитые солнцем фасады, крыши, дворы, священные места. Однако многое остается предположением. Тем не менее, Мачу-Пикчу напоминает нам, что руины никогда не были задуманы. Он был создан для жизни, для того, чтобы быть обитаемым. Для большинства современных людей Великая пирамида Хеопса в Гизе выглядит как грубая, ступенчатая масса камня. Но когда она только была построена, ее вид был совсем другим. Изначально пирамида была облицована отполированными блоками турского известняка, которые создавали гладкие, почти зеркальные поверхности. Под египетским солнцем она бы сияла белизной, излучая свет словно монументальный маяк. Облицовка из турского известняка была вырезана с высокой точностью и уложена с минимальными зазорами. На самой вершине, возможно, находился навершие, покрытое золотом или электрумом, предназначенное отражать солнечный свет, как маяк. Изначальная высота составляла около 146 метров, а основание занимало более 5 гектаров. Внутри находились камеры, коридоры, большая галерея, комната царицы и вентиляционные шахты. Строители использовали сложные логистические методы, перевозили огромные каменные блоки из отдаленных карьеров, поднимали их с помощью пандусов и салазок, а также тщательно шлифовали поверхности. Со временем тонкая облицовка была снята для повторного использования, землетрясения и эрозия повредили сооружение, а навершие полностью исчезло.
То, что осталось, это необработанное ядро. Современные методы, такие как лазерное сканирование, фотограмметрия и анализ сохранившихся фрагментов облицовки, позволяют египтологам воссоздать первоначальный облик пирамиды. Цифровые модели возвращают пирамиде белоснежное сияние, а не грубую, угловатую форму, которую мы видим сегодня. Римские императоры ценили роскошь, но Нерон зашел еще дальше. После Великого пожара Рима в 64 году нашей эры он построил Домус Ауреа, Золотой дом, в самом сердце города. Дворец занимал, возможно, около 100 гектаров. Интерьеры были роскошно украшены мрамором, фресками, мозаиками, драгоценностями. Но по-настоящему поражала инженерная дерзость. Главной изюминкой был восьмиугольный банкетный зал, который, по сообщениям, вращался. Древние писатели, Светоний, Тацит, описывают, как лепестки опускались с потолка, в воздухе витали ароматы, а зал медленно вращался, пока гости ужинали. Механизм, вероятно, работал на гидравлике или устройствах, приводимых в движение водой. Археологические раскопки выявили очертания зала и части водопровода, хотя сам механизм вращения утрачен. Дворец включал сады, бассейны, искусственные озера, фонтаны и позолоченные статуи. После смерти Нерона последующие императоры засыпали или разобрали это место. Многие декоративные элементы были изъяты для повторного использования, а территория была застроена. Сегодня посетители исследуют подземные коридоры, видят фрагменты фресок и планировку построек. Ученые воссоздают интерьеры на основе древних текстов, сохранившихся архитектурных элементов и аналогий с римской инженерией. Домус Ауреа остается свидетельством слияния искусства, архитектуры и зрелищности. Современные посетители Афин видят бледные руины. Однако в древности Акрополь был наполнен яркими красками. Храмы, фризы, фронтоны, колонны. Все было расписано синими, красными, золотыми и черными цветами. Сам Парфенон был украшен цветными скульптурами и рельефами. Под его крышей стояла колоссальная статуя Афины, вероятно, покрытая позолотой и украшенная слоновой костью, а в глазах, возможно, были драгоценные камни. На Акрополе также находились Пропилеи, Эрехтион, храм Афины Ники и алтарий. На дорожках были размещены расписные рельефы, колонны были украшены декоративными мотивами. Свет и цвет были неотъемлемой частью этого опыта. На протяжении веков вторжения, превращения в церкви или мечети, обстрелы и запустения уничтожили краски. В один драматичный момент взрыв повредил Парфенон, когда там хранились боеприпасы. Позже скульптуры и мрамор были разграблены или вывезены. Погода и загрязнение воздуха стерли или уничтожили тонкие слои краски. Современные технологии, ультрафиолетовая спектроскопия, микропробоотбор и цифровое моделирование позволяют обнаружить следы пигментов. На основе этих данных исследователи воссоздают на экранах цветной акрополь, показывая яркую полихромию вместо голого камня. Это меняет наше представление о древних Афинах не как о выбеленном реликте, а как о сияющем ярком святилище поклонения и идентичности. Когда вы думаете о Древнем Риме, Колизей сразу возникает в воображении. Сегодня это лишь скелетная оболочка, но в свое время он был одним из величайших архитектурных достижений античности. Он вмещал до 80 тысяч зрителей. Его стены возвышались на 50 метров, а каждый уровень украшали аркады, колонны и статуи. Внутри находились лестницы, коридоры и механические системы. Пол был деревянным, покрытым песком. Под ним располагался гипогеум, лабиринт туннелей и камер, где содержались звери, артисты и сценические реквизиты. Лифты и потайные люки поднимали животных на арену. Эти механизмы работали на блоках и противовесах. Части гипогеума сохранились и были частично восстановлены. Рассадка была строго упорядочена. Элита сидела ближе к арене, простолюдины выше, а женщины и рабы на самом верху. Когда-то в Колизее был выдвижной парусиновый навес, веларий, которым управляли моряки. Он защищал зрителей от солнца или дождя. Когда империя пришла в упадок, арена перестала использоваться. Произошли землетрясения, а затем камни были разобраны для новых построек. К Средневековью Колизей в основном превратился в каменоломню, пока в XIX веке не начались работы по его сохранению. Археологи использовали описания, фрагменты и сравнения с римской архитектурой, чтобы восстановить его облик. Сегодня мы понимаем, как он выглядел когда-то. Мраморные сиденья, скульптурные фасады, разделенные ярусы и технологическая изобретательность. Но пока суета Рима скрывала многие чудеса, некоторые из них оставались спрятанными в далеких лесах.
Глубоко в джунглях Гватемалы находится один из самых значимых городов майя – Тикаль. Сейчас он выглядит серым и величественным, но в период расцвета, в сонном веке нашедшие его здания, сияли красками, лепными рельефами, вырезанными масками и геометрическими фресками. Храмы были окрашены в красный, белый, синий и черный цвета. Археологи обнаружили минеральные пигменты на фрагментах штукатурки. Каменные маски, выполненные в высоком рельефе, когда-то были покрыты слоями краски. Центральный храм, храм двуглавой змеи, возвышался примерно на 40 метров и был виден за много миль. Рядом находились дворцы, площади для игры в мяч, алтари и вырезанные стелы. Население Тикаля могло превышать 50 тысяч человек. Его планировка подчинялась астрономическим и религиозным принципам. Системы сбора дождевой воды и террасы предотвращали эрозию, что свидетельствует о мастерстве инженеров. В какой-то момент город был покинут. Почему? Ученые спорят о причинах. Засуха, войны, чрезмерное использование ресурсов, политический крах. Затем джунгли вновь поглотили его. В 20 веке археологи расчистили террасы и храмы. Используя трехмерное сканирование и анализ пигментов, они восстановили не только структуру, но и оригинальные цветовые схемы. Тикаль никогда не был серым. Это был город красных храмов, скульптур и духовной жизни. На полуострове Юкатан, в самом сердце цивилизации майя, возвышается Эль-Кастильо в Чичен-Ице. Сегодня он выглядит геометричным и строгим. 4 лестницы, 9 платформ, ступенчатая пирамида. Но изначально он был более загадочным и символичным. Стены были расписаны, верхние сооружения венчали вершину, а архитектура имела ритуальное значение. На каждой из 4 сторон 91 ступенька. Если добавить верхнюю платформу, получится 365, столько же, сколько дней в солнечном году. Во время равноденствий свет отбрасывает тень, напоминающую змею, спускающуюся по лестнице. Это демонстрирует точные астрономические знания майя. Под пирамидой археологи обнаружили сенот, природный водоем, священный для майя в регионе, где мало поверхностных рек. Возможно, храм был построен над сенотом, чтобы связать небесный, земной и подземный миры. Артефакты, найденные в воде, указывают на человеческие жертвоприношения, возможно, совершавшиеся для вызова дождя или плодородия. Под нынешней пирамидой лежат слои более ранних построек, что свидетельствует о том, что последующие правители надстраивали храм вверх. В декоративной отделке использовались красный, синий, белый цвета, а также украшенные масками края и углы лестниц. Сейчас Эль-Кастильо стоит величественно и обветшало, но изначально он был центром церемоний, управления и наблюдений, местом, где красота и ужас переплетались. Примерно в 30 милях к югу от Багдада стоит одинокая арка, единственный сохранившийся фрагмент Ктесифона, древней столицы Сасанидской империи. Сегодня это всего лишь кладка, но столетия назад здесь находились ворота в огромный дворцовый комплекс, ослепительный в своем великолепии. В его стенах располагались залы с замысловатыми мозаиками, стены, инкрустированные стеклом и драгоценными металлами, а полы были покрыты коврами с узорчатым орнаментом. Византийские и арабские источники восхищались его симметрией, масштабом и техническим совершенством. Арка Тагая Кисра возвышалась примерно на 35 метров и вела в огромный купольный зал, использовавшийся для приемов и аудиенций. После арабского завоевания в VII веке Ктесифон был разобран. Кирпичи, использованные повторно, помогли построить новый Багдад. Осталась только арка, она была слишком массивной, чтобы ее можно было перенести. Современные исследователи изучают узоры кладки, состав раствора и сохранившиеся конструкции. С помощью 3D-моделирования они воссоздают былое великолепие этого пространства. Огромный купольный зал для приемов, скрытый за монументальным порталом. Сегодня арка стоит в одиночестве, фрагмент имперских амбиций вне времени. На севере Англии, далеко от сердца Рима, тянутся останки стены Адриана, одного из самых грандиозных оборонительных сооружений империи. Сегодня она выглядит как разбросанные камни, но в свое время была символом силы и границы. Стена простиралась примерно на 80 миль. Она включала ров, военную дорогу, сторожевые башни и небольшие форты, так называемые милевые замки на каждую римскую милю. Крупные форты, такие как Хаустедс и Виндоланда, служили постоянными гарнизонами. Логистика включала склады, казармы, даже уборные и дренажные системы.
В некоторых местах стена достигала 15 футов в высоту и 8 футов в толщину, была построена из местного камня и раствора. Для строительства были мобилизованы десятки тысяч рабочих на протяжении многих лет. Это было не просто препятствие, это был символ, цивилизация на краю. После ухода римлян стена утратила свое назначение. Камни были растащены для строительства коттеджей и церквей. В XIX и XX веках начались работы по сохранению стены. Археологи составили карты фундаментов, фортов, дорог и обнаружили артефакты. Сегодня по ее маршруту проложена туристическая тропа. Виртуальные реконструкции показывают, как она выглядела в расцвете. Сплошная, внушительная граница, определявшая край римского мира. На первый взгляд, просто травяной холм в сельской Ирландии, но внутри него скрыта архитектура. Холм Крохан или Рат Крохан пропитан кельтскими мифами и историей. Легенды гласят, что это было место собраний, центр прорицаний и даже гробница королей. Сегодня археология подтверждает, что здесь есть нечто большее, чем просто миф. Радарное зондирование и магнитометрия выявили кольца деревянных валов, ямы, туннели и, возможно, ритуальные сооружения под курганом. Центральная часть занимает около 90 метров в поперечнике. Это не просто погребальный курган. Это построенный ритуальный комплекс. Археологи обнаружили керамику Железного века, фрагменты костей и оружия. Это подтверждает, что холм был центром активности, а не просто легендой. Он был связан с Самайном, прародителем Хэллоуина, и, возможно, здесь проводились ритуальные жертвоприношения или церемонии. Визуальная реконструкция носит предположительный характер, но с помощью цифровых инструментов и сравнений с другими кельтскими ограждениями исследователи предлагают его облик. Круглые деревянные стены, ворота, жилища друидов и очаг, сияющий в центре. Он был бы виден и значим на многие мили вокруг. Сегодня курган стоит тихо, но под его травой скрыта душа давно ушедшей культуры. Все эти реконструкции, которые мы описали, не рождаются только из воображения. Ученые, археологи, архитекторы и инженеры трудятся, чтобы вернуть к жизни древние памятники. Хотя многое было уничтожено, современные инструменты позволяют нам заглянуть в прошлое глубже, чем когда-либо. Один из ключевых методов – лазерное сканирование, которое создает точные трехмерные модели с миллиметровой детализацией. В сочетании с фотограмметрией и старыми чертежами это позволяет выполнять детальную цифровую реставрацию форм. Следующий этап – анализ материалов. Крошечные частицы пигмента, следы золотой фольги и слои известковой штукатурки рассказывают нам, какие цвета использовались, какие покрытия наносились и как украшались стены. Даже микроскопические остатки могут показать, что это было окрашено в красный или синий цвет, либо позолочено. Старые записи, эскизы, гравюры, путевые заметки путешественников XVII и XIX веков неоценимы. Часто они раскрывают архитектурные элементы, утраченные в современных руинах. Наконец, искусственный интеллект и машинное обучение помогают моделировать текстуры, цветовые схемы и недостающие элементы, используя данные из различных источников. Это не фантазия, это реконструкция, основанная на данных. Каждая реставрация – это диалог между прошлым и настоящим. Благодаря науке мы больше не просто смотрим на руины, мы заглядываем сквозь время. И, возможно, через столетия другие будут восстанавливать наши современные города так же, как мы восстанавливаем их.